в метели. И следующая глава Юджин. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня. Но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Начинаем. Подчикаем и отметим, что теперь открываем. Извините, мой брат просто пришел. Дальше не спять гаечной ключи. Сделаю вид, что ничего не произошло. Да. Да, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Давай, вали. Мне скоро заказывают наушники, и вы меня будете все слышать. Потому что я буду говорить на телефон. Она все сгадает, конфликтик. Попался! Ну что ж, просрали как просрали. Ничего нету. Такого говорили. Ключики просто надо. Нужно вернуться, а сделаю вид, что Не ничего не надо. произошло. Ключик. И подождите, я пока я ухожу. Дебилга. Ты шо? Спасибо его. Это Пауля. Мам, там чекоп. Нет, сюда видео. Ну, стой. Сгауляла. Всем пока. Все, он уходит. Давай, вали быстрее. Давай. Let's go.
ключик. Вот так вот. И идем. Не спрашивайте зачем. Вот. Вот. Нам не сюда нужно что-то, нам нужно сюда что-то взять. Теперь возьмем коллектор и вот так вот. Вот так. Не будет. Пока что он там нам не будет. Но слушайте. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами, но просто какие-нибудь сумасшедшие психи. И сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных жертв этой семьи, и через призму каждого ты узнаешь потихоньку историю этой семьи. И вот каждый раз это вот такие вот страшные штучки, заморочки. И, допустим, вот так можно было бы сделать, что чем большему количеству людей ты помог сбежать, тем больше сюжета ты узнаешь. То есть, допустим, 7 людьми ты сдох, и ты ничего не узнал про эту семью, заново начинаешь играть. И вот у каждого человека, каждая жертва находится в какой-то новой комнате, и ты постоянно пытаешься как-то сбежать. Блин, это была бы очень крутая игра, как мне кажется. Я вдохновился прям. Узнали? Это Юджин. Просто я добавила игру и добавила запись. Вот такие дела. Отвлекся, что и моторчик вылезал. Вот. Вот. Зеленые глаза. Наполняет запах стоят. И сваливаем назад. И вылавливаем вот здесь. Закрываем здесь опять. И что мы здесь можем сделать? Вырубаем здесь свет. И вот так можно. Вот 763. Все готово. Здесь у нас мазочка. И буду делать сюда. Вот такой я мазочка. Здесь, конечно же, выведем свет. И что мы получим? Опа, теперь мы уже не только сбегаем. Потому что мы сейчас будем делать. Неприятно.
смотрите, кто у нас тут идет. Давай, вали отсюда, что-то. Где придумал. Дальний. Бьем. Делаем топор. Заходим у нас хата. И как здесь надо? Подождите. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ага, думаешь, я не замечу, что дверь пропала? Ладно, посмотрите. Не видели, наверное, как на меня идет. Это выключил? Погоди-ка. Вот там смотришь. Вроде все на месте. Давай, что это драндулет? Что это драндулет? Ла-ла-ла-ла-ла. Блин, было бы прикольно, как здесь было. Я бы не этим тополем водичку. Можно просто лично, потому что нам нужен магнитола, то есть магнит. Желайте мне удачи. Какого черта ты лаешь? Что ты? У меня один подписчик. И лайки. Еще как-то ты цель. Хотя бы писаться, вот трансляцию сделаю. Хорошо? Добро. Извините, что пропал. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Пока. Дебил. Давай ты, рыбальщик. Иди вот на рыбалку сходи. Пошли. Вот мы не закрыли. И надо. Так, сюда. Ебан свет. Видел, что самая последняя. Ты валим. Вырубим свет и давай на. Ну что ты делаешь? Ой-ой-ой. И теперь идем прятаться. Отличное место, чтобы спрятаться. А я уже знаю, что ты родненький. Подожди. А ну заткнись!
надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Решил поиграть в прятки! Давай. Let's go. Открывай дверь! Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Бежим скорее! Let's go. Уже попался! Не попался. Еще второй попробуй доломать. Открывай дверь! Не обязан. Понял? Ну что так долго? Ну, скучно. Летай. Это ты, походу, маньяк. Ты хотел меня убить? Да? Да? Окей. А ну стоять! Ах ты! Мы сейчас уедем в Египет. Мы будем танцеваться. Наступали. А можно спустить? Давай, ты быстрее. Давай, попасть, прямо. Ей! Ну что ж, мы пришли 3 главу недели. И всем пока!